с вами О, Маша и Лиза, то есть это Маша, а это Лиза. Вы уже знаете. Да. Итак, мы забыли, что мы вам не представлялись на первой нашей программе. Первое видео у нас было э, вместе нас с Машей. Нет. Нас Первое видео да. на этом канале это было ранкова зарядка с хостингом Марии, у меня там еще не было, короче, Это Маша сама снимала. Это выглядит. бабушка мне снимала. Да? Mm -hmm. Я думала, что ты про подставку поставил. Нет. Mm -hmm. Итак, давайте же мы вам расскажем, откуда мы, как нас зовут, как наша фамилия, как, откуда мы, сколько нам лет, какого мы... Как мы, года... мы ВК подписаны. Mm -hmm. Сколько нам лет, какого года мы родились, какого... Ну, короче, Так. Итак, давайте начнем с Лизы. Лиза, рассказывай про себя все, что ты знаешь. Меня зовут Лиза, моя фамилия Музычук по папе Вадимовна. Мой папа Вадим. Я родилась 2006 -го года. Маша в конце 2005 тысячи. Расскажи, расскажи про Расскажи про себя. Мне сейчас 9 лет. Этот год 2015. -й. Мой э, день рождения 13 января. Сичная, то есть. Да. А есть по украински. И, и, и сейчас я расскажу, чем я занимаюсь. <связи> Нет, сначала расскажи, откуда ты и какого... Короче, я родилась э, в центре Киева. То есть я киевлянка. Настоящая. <связи> так, откуда я здесь живу? А я живу в... все уже знают это место, потому что тут психушка-клеваха. Мы ходим в школу... Ты ходишь в школу, ты про просто расскажи. А, мы... я хожу в школу, клевахичка, ЗОЖ, первая третья ступня. Короче, я тебе про все расскажу, Стой! А еще не помню, Мое быстро, хобби быстро. это танцы, плетение после из резиночек, из ленточек и куклы Монстер Хай. Mm -hmm. И Эвер Монстер Хай. Теперь про Машу. <плес> Сама борис. Меня зовут Маша, моя, моя, фамилия Христенко, я, родила, я родилась 17 -го... А бабатьку? 17... 17 февраля 2005 года, в конце, нет, в начале, мне 9 лет, я сейчас хожу в школу, в третий класс, вообще-то я сейчас должна была ходить в четвертый класс, потому что в четвертый, правильно, знаешь сейчас схожу в с Лизой вместе мы вместе, вместе классно я сейчас про себя рассказываю хорошо спасибо. итак мы, э, я живу сейчас в Гливахе я родилась в Киеве сначала я жила в не знаю как это будет по русски в одном, ну это по украински mm -hmm. украинский я, я жила в, в Гатному, потом переехала сюда, в Галибаху и сейчас живу здесь. Здесь учусь, и мне здесь очень нравится. Я хожу в школу мастерс. Обычный. Нет, в школу мастерс. Там я занимаюсь танцами. Мое любимое хобби это танцы, рисование, плетение браслетиков, заниматься... Нет. заниматься гимнастикой, шить. Это мое самое любимое хобби. И я очень культурная девочка. Ну, если все наши хобби перелететь, то больше ста будет хобби. Нет. Ну, у меня, наверное, где-то так. Нет. Так, еще ты телефон то найдешь. Давай. Итак, мы вам все про себя рассказали. Итак, давайте же вы, если такие, если вам больше понравилось это видео, это видео про, ну, как мы про себя рассказывали, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь, подписывайтесь на наш канал. канал. С вами была Маша и, и Лиза. Лиза. Всем пока. Я